Всем зрителям моего канала. С вами Таро Ксения. Сегодня мы с вами сделаем расклад, который называется «Стучит-грючит, на пороге стоит». Будет два варианта. Вот такой первый вариант будет волк, второй будет заяц. Выбирайте, кто вы, волк или заяц, и будем делать расклад. Так, первый вариант будет у нас волк. Я думаю, вы все определились со своим вариантом. Начнем. Стучит. Грючит. И на пороге стоит. Одну карту не доложила на грючит. Угу, так. И второй вариант. Стучит. Грючит. И на пороге стоит. Так, начнем. Первый вариант. Что у нас стучит? Первый вариант. Рыцарь жезлов стучит у нас. Рыцарь жезлов — это некая новость. Новость может касаться карьеры, может касаться некого приезда, некого молодого человека, активного, такого немного авантюриста, мужчина, который любит одерживать победы над женщинами. Также некая новость о неком движении вперед. Но так как я увижу у вас башню рядом, то эта новость принесет в буквальном смысле разрушение в вашу жизнь. Но разрушение это не будет плохим. Это разрушение даст вам ясность. Если у вас раньше не было ясности в какой-то ситуации, или ситуация была непонятна вам, или было что-то тайное от вас скрыто, то эта новость, этот рыцарь жезлов прояснит эту неясную, непонятную ситуацию, которая была в вашей жизни, и даст вам шанс по тузу пентаклей узнать что-то новое для себя, узнать некие тайны, а может быть узнать тайные, познать тайные знания. Шансы даются по тузу пентаклей вам сверху. То есть то, что у вас на пороге, это у вас некая новость, которая прояснит вашу ситуацию и даст шанс на изучение новых знаний и получение, или даст шанс, и вы узнаете некую тайну. Грючит. Это то, что стучит, это то, что вдалеке где-то от вас. Грючит, это что близко. Что у вас грючит? Ага, что у вас грючит? Ну, грючит то, что вы должны принять некое решение. Карта «Страшный суд», старший аркан, призывает вас к ответственности. Ответственность это может быть связана с вашими чувствами, с эмоциональным состоянием, а также может быть связана с вашей семьей, совместным проживанием. На принятие этого решения, то, что вам нужно принять будет решение, может повлиять некая королева жезлов. Королева жезлов — это женщина огненной стихии, немного ведьмочка такая, самодостаточная, активная, любит ставить цели, добивается их.
Может быть, немножко ведьмочкой такой. Это как черная кошка у нее в ногах. То есть женщина-ведьмочка. Вам нужно перестать огораживаться от проблем эмоционального характера или каких-то либо семейных проблем. Но это проблемы, которые, скорее всего, касаются вашего проживания с партнером, с неким. Может быть, гражданского брака. И по страшному суду нужно принять решение. Чего касается это решение, давайте посмотрим. Некого предательства, победы нечестным путем, еще чего. Пажа Пентакли, нового начинания. Да, нового начинания, возможно, начинание в эмоциональной сфере, в некой в любовной. То есть вам нужно разобраться со своими эмоциями, с какими-то семейными проблемами, принять решение и войти, вступить в что-то новое по Пажу Пентакли и по Пажу Кубков. Паж Кубков это флирт, приятное известие, а Паж Пентакли это начало чего-то нового. Шанс на начало чего-то нового. Давайте посмотрим, что у вас стоит на пороге. У вас весь расклад о том, что вам все-таки нужно какое-то решение принять и сделать выбор. Посмотрите, здесь в первом стучит придет известие некое, которое даст прояснение, разрушит буквально, ну не вашу жизнь, можно сказать, а ваше представление. Буквально извне это будет известие, которое выбьет вас из колеи, но которое даст прояснение в ситуации. А Грючит это то, что вы должны принять решение, которое касается вашей эмоциональной сферы, возможно, совместного проживания с вашим партнером, и которое связано с некой королевой жезлов. А что у вас на пороге стоит? Это карта звезда, это исполнение каких-то желаний. Желания ваши касаются любовной сферы, двойка кубков, связано с вашим партнером. Но вам нужно сделать выбор, так как сейчас вы находитесь в ситуации по восьмерочке мечей, которая вас сковывает. И ситуация для вас довольно-таки неприятная. То есть вы выхода в данный момент не видите. Но для того, чтобы у вас наладилось, исполнились ваши желания с партнером, была стабильность как бы в отношениях, вам нужно, конечно, разобраться с этой ситуацией, принять некое решение. Какой выбор вам нужно сделать? Давайте посмотрим. Выбор относительно чего вам нужно сделать? Да, вот опять. Перестать балансировать, поддерживать эту ситуацию на плаву. Знаете, как корабль, который пытаются спасти, а он все равно тонет. Какой выбор? Да, что-то в новое вас отправляет. Новое начало. Опять Паж Пентакли вышел. Это вступить в что-то новое, сделать выбор и не бояться вступить в что-то новое. Какой совет вам от карты Таро? Это может быть троечка Пентаклей. Это может быть, кстати, принять решение. Это еще может касаться, конечно, квартирного вопроса. Кто-то, может быть, хочет дома ремонт сделать. То тоже вам нужно не бояться, а начинать его делать. Потому что тройка Пентаклей это тоже может быть вопросы с недвижимостью или ремонт в помещении, или это обучение, возможно, новые знания, как по Верховной Жрице. И тогда у вас по Солнцу все, что вы хотите, вы все получите. Вы будете довольны собой, вы будете довольны миром, вы будете радоваться жизни. Поэтому не бойтесь, вступайте в что-то новое. Паж Пентаклей вам 2 раза выпадает, говорит о том, что вам нужно действовать. Возможно, вам нужно получить какие-то новые знания. Как это подсказывает туз Пентаклей, Верховная Жрица, троечка Пентаклей. Вот такой был первый вариант. Кому понравилось, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. А сейчас мы сделаем второй вариант. Так, второй вариант. Вот такой заяц у нас. Простите за такие фигурки, но мне просто в дороге, и у меня нет то, что было под рукой, то использую. Хотя они очень милые, из наших мультиков.
Так, второй вариант. Стучит. Стучит вам некое известие по пажу жезлов, которое вернет вас в воспоминания. Вы будете ностальгировать. То есть известие может быть из прошлого вам будет от кого-то. Что еще стучит? По девяточке пентаклей вам стучит денежная материальная стабильность. Вы будете чувствовать себя обеспеченной, сможете себе позволить покупки, поездки, отдых, все что угодно. И об этом вам говорит троечка кубков, что у вас будет некое приятное времяпровождение. Возможно, с рыцарем кубков. Но будьте внимательны, рыцарь кубков это обычно такой мужчина, знаете, как, который больше для себя хочет получить удовольствие, чем для вас. Покоритель женских сердец такой. Эмоциональный, конечно, чувствительный, но все равно все для себя. И вот у вас на пороге стоит известие из прошлого, материальная стабильность, обеспеченность. Будете вы чувствовать себя обеспеченной женщиной. И некая встреча. Возможно, с подружками вы пойдете где-то провести время. Возможно, с друзьями. Или, может быть, с рыцарем кубков. Мужчина водной стихии. Мужчина довольно-таки молодой, да, 35 лет. Возможно, это мужчина из прошлого, который напомнит о себе и захочет провести с вами время. Но так как этот мужчина вас видит довольно обеспеченной женщиной, будьте осторожны. Это то, что вам стучит, что вам грючит. Грючит вам некий король пентаклей. Мужчина, которого стабильный мужчина, во-первых, может быть земной стихии, но не обязательно. Мужчина, который имеет свой дом, свой бизнес, который постоянно вводит вас в такую подвешенную ситуацию. Подвешивает вас в буквальном смысле слова. То есть он может то пропадать, то появляться в вашей жизни. То что-то обещать, потом ничего не делать. И так постоянно вас держит в таком подвешенном состоянии. То обещать, что вы будете вместе, то опять какие-то планы меняются. И вы настолько уже по девяточке жезлов от этого устали, что просто вы хотите все это обрубить. То есть такой королевой мечей стать резко холодной и прояснить эту ситуацию для того, чтобы наконец-то в вашу жизнь пришел некое удовлетворение и покой по девяточке кубков. Для того, чтобы вы могли наслаждаться этой жизнью, а не висеть как по повешенному, понимаете, как постоянно. Выйти из этой неопределенности. То, что вам гручит. Стучит это, что далеко, гручит это, что ближе. А проясните вы ситуацию с этим мужчиной. Давайте посмотрим с королем пентаклей. Будет ли прояснение ситуации с королем пентаклей? Да, вы от него, скорее всего, от него закроетесь и будете от него отгораживаться. Он будет проявляться к вам по пажу кубков, но вы будете защищать свою границу, не пустите его близко к себе, не будете подпускать. Не захотите вы быть в этом подвешенном состоянии, вы хотите выйти в девяточку кубков. Быть довольной, наслаждаться жизнью. Тем более вы женщина обеспеченная, как по девятке пентаклей, или мужчина обеспеченный. И вам только нужно наладить вот это, знаете, как личную жизнь, эмоции свои устаканить, чтобы чувствовать себя хорошо, спокойно, удовлетворенно, радоваться жизни. Поэтому вы будете от него отгораживаться, скорее всего. Что у вас на пороге? Ну, на пороге у вас, я могу сказать, по двоечке жезлов и по карте мир. Во-первых, может быть завершение жизненного цикла некого. Но, скорее всего, это какая-то поездка. Вы планируете поездку. Поездку вы можете планировать со своей семьей, с родственниками. Поездка может быть далеко за границу. Это может быть отдых.
Да, и вы так даже оказываете некое влияние, давление на свою семью о том, чтобы отправиться в эту дорогу. Ну, потому что отправитесь вы или со своей семьей, или, может быть, с королевой Пентаклей, с некой королевой Пентаклей. Тоже женщина земной стихии, обеспеченная, стабильная. Вот у вас на пороге поездка. Возможно, это будет какие-то горы, не знаю, поездка там, где будут горы, не знаю, возвышенности какие-то. Ну, поездка не на близкое расстояние. То есть, если вы находитесь, допустим, живете в России, то это поездка за границу. Это может быть Европа, это может быть Турция, Египет и так далее. Какой совет вам от карт? Карты вам все-таки советуют, да, совершить некую поездку по колесу судьбы, это движение вперед. И они советуют вам прояснить все-таки ситуацию, которая у вас может повторяться уже не первый раз. И пусть это даже будет для кого-то жесткое такое прояснение, вот как по королеве мечей, по рыцарю мечей. Возможно, вы кого-то обидите, но вы наконец-то проясните некую ситуацию. Чего касается этой ситуации? Некого известия издалека, еще чего она касается. Некого короля жезлов. Ситуация касается, совет вам поехать, во-первых, в дорогу, во-вторых, прояснить ситуацию с неким королем жезлов. И еще как совет это, знаете, как оттачивать свое мастерство. Если у вас есть какое-то хобби или любимое занятие, возможно, если нет, если вы студент и обучаетесь, это значит обучение. Если вы работаете, то вы ходите на работу с удовольствием и оттачивать свое мастерство на работе и зарабатывать свои пентакли. А это вы делать умеете, судя по картам. То есть женщина вы довольно-таки материально обеспеченная, обладаете некой силой, можете влиять на других людей. И вам нужно оттачивать свое мастерство и поехать, возможно, отдохнуть со своей семьей или с близкими вам людьми. Вот такой был расклад второй. Кому понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. Для личных раскладов, потому что это общие расклады, они не дают точную информацию все-таки, людей много и ситуаций много. Мои контакты под видео. Всего доброго. С вами была Таро Ксения. До новых встреч.